К сожалению. Только проверяя действия, проверяя реакцию человека, мы сможем понять, что же у него сработает. А если проверяешь, проверяешь, проверяешь уже и так человеку предложить, уже и по-другому. Он вроде включился, поработал, но результатов нет. Уже и третий вариант. И если, как вы правильно заметили, если у человека мысль закралась, что действительно он уже смотрит в другую сторону, то рано или поздно он все равно уходит. Как если... ты ему не предлагал, какие то игры ты ему не предлагал. Если человек просто смотрит в другую сторону, у вас есть шанс ее переменить. Если он уже почувствовал себя как человек с той стороны, то есть если мы говорим про обычную наемную работу, да, и, например, работу на себя, то человек, когда он наемной работе, он периодически смотрит, классно, он свое дело, оно а по свободу, ну, как говорят, когда ты предприниматель или собственный бизнес, ты можешь работать всего полдня. Ты сам выбираешь первый дня, ты, ты смотришь и думаешь, прикольно. Иногда у тебя из этого падает мотивация, иногда поднимается. Такое дело. Но когда он походил на кучу каких-нибудь мотивационных тренингов, почитал какие-нибудь статьи, может быть, побеседовал, познакомился с людьми, которыми видимо, и занимается, еще чуть-чуть, еще чуть-чуть, и -чуть, он вроде бы себя уже чувствует предпринимателем. Он еще не является. Но вот он себя уже с ними ассоциирует. Удержать его нет смысла, вам будет дороже. На лоу Возможно. Вы можете взять его как внешнего консультанта, как фрилансера. Но в компании вы его уже не удержите. Себе будет дороже. То есть вы его будете удерживать. Вы найдете стимуляцию на он поработает. Найдите ему новую стимуляцию. Он поработает. А потом решите, нет, не работает с ним. Надо его привязать сильно. Димка ему не Привяжем его в рабство к нам на 10 лет. И через 10 лет вы как бы можете его заставить появляться у вас на работе. Но заставить работать-то не получится. Я хочу, чтобы сейчас каждый из нас, мы говорили про сотрудника, мы говорили про компанию, да, но Уверен, каждый из вас может себе задать один важный вопрос, который, возможно, к чему-то серьезному его сможет привести, к каким-нибудь изменениям или к укреплению в вере в том, что то, что чем ты занимаешься, правильно и имеет смысл. Если бы прямо сейчас вы выехали килограмм и четыре ну, Могу продолжить работать? Да. А какие деньги? Это что-то мало. Сейчас не тянется. Это хорошее дело. Большое спасибо. вы скажете, что я решение, Вы же не с компанией. Как я и компания дала вот такую штучку. Золотые наручники. Компании, из которой в принципе не уходит, я вам описал. Я написал заявление 30 марта, я свободен. При хорошем отношении к этому, при хорошем отношении к этому начальству. То есть я выбрался из той жопы, в которую я попал. Но в какой-то момент я понял, что если я буду дальше этим заниматься, то я

本当にこれは本当に本当にそうです。

До тебе дзвонила, було зайнято. Тоді ти збили. Ні, ні, пошли теж, тоді ти збила і мені не полічувати. Thank okay. Продолжение следует... Ну, интересно. Ну, интересно. Ну, интересно. Полезно. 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 Полезно.

я либо, например, там, если там что-то, это как потому что получится. практически нет. Поскольку если сейчас мы что это сейчас мы делаем. Все, что это не так. какое применение.

кто-то таким образом, кто-то таким, кто-то себя мотивирует ну, от вот, спортивного, кто-то от хорошего, кто-то от mm другого. -hmm. первое правило, если что-то работает, не надо трогать, не mm -hmm. надо ничего не делать. То есть вы видите, что вы себя чувствуете не организованно. Но при этом вы видите, что есть определенный результат. Mm -hmm. Вы их достигаете, и вы давно не Понятно? Mm -hmm. Это ваш способ достижения результатов. Возможно, кто-то смотрит со стороны, и вы читаете какие-то Dit is goed. Daar het dit gepotlooi. Dit is. Bring dit. Is dit vermaak?